О, сколько нам открытий чудных готовит просвещенье дух, и опыт сын ошибок трудных, и гений парадоксов друг, и случай Бог-изобретатель. Александр Сергеевич Пушкин. Добрый день. Наша сегодняшняя передача посвящена проблеме колоколов. Давайте, может, начнем действительно, с какого места колокола пришли в нашу страну? Когда это случилось? Конечно, была очень длительная предыстория. В четвертом тысячелетии уже была известна технология бронзового литья. Вот я продемонстрирую вам голос бронзы самой по себе. Красивое звучание. Но это еще не колокол. Это не колокол. Но люди быстро догадались, что если взять ударный элемент, подвесить к этой пластине, а пластину загнуть, вот вы и получите колокол. Юрий Васильевич, вот размышляя о колоколах, о том времени, когда они появились и как они распространялись по миру, можно было бы сказать, что они связаны, во-первых, с возникновением крупных мировых религий, которые пришли к нам все-таки из Индии, с Востока, и они несли в себе какую-то такую традицию музыкальную или же символическую, которая затем перенималась и переходила из одной религиозной традиции в другую. Существует две точки зрения. Ведь идея колокола очень проста. Да, нет, вы это пояснили и поэтому, очень хорошо. Здесь можно предположить, что одновременно эта идея возникла у многих народов. И действительно, древнейшие колокола мы находим в очень многих местах, а в VI-V веке до нашей эры. Вот это и был бронзовый век, кстати. Как раз они стали повсеместно распространенными. Но есть даже и такая точка зрения, что первые колокола появились в Китае. Действительно найден колокольчик, который относится к промежутку от 16 до 11 века до нашей эры. Бронзовый. Наверное, по маршрутам Великого Шелкового пути, по маршрутам великого переселения народа, так колокола могли прийти из Китая в Европу. Но вполне возможно, что они одновременно возникли во многих местах. Да, вместе с металлургией бронзы. Да, и уже ко времени Древнего Рима мы находим неисчислимое число примеров и ипостасей этих колоколов и колокольчиков. Ими будили рабов, призывали прислугу, извещали об открытии лавок, бань. Возницы, когда подъезжали к перекресткам, звонили, чтобы не столкнуться с повозкой из-за угла. Жрецы отделывали подолы своих рис. То есть весть, призыв, торжество, богатство, слава, святыня. Вот в окружении всех этих понятий колокол вошел в христианскую религию. Хотя сначала отвергался ею, ведь он был распространен и в языческих культурах. Я думаю, что это гораздо древнее христианства. Гораздо древнее, и поэтому есть такая негативная интонация у апостола Павла, когда он в первом послании к Коринфянам пишет так: «Если я говорю языками человеческими и ангельскими, а любви не имею, то я медь звучащая или кимвал звенящий». То есть как бы отвергает эту звучащую медь от истинной веры. Но когда уже святой Бенедикт уединился, а к нему носили пищу, извещали его об этом звоном колокольчика, когда христиан, когда они еще были в подполье, созывали на собрание звоном маленького колокольчика, уже сигнальную функцию колокола никуда не денешь. Нет, это понятно. А потом он уже вознесся на колокольню, на башню, и оттуда звучало во весь голос. Где-то в VII веке колокол стал привычным для европейских городов, в IX для европейских сел. Это получило массовое распространение. А на Руси, конечно, с приходом христианства. В новгородской летописи в 1066 году уже есть запись: «Приде Всеслав и взя Новгород, и колокола сыма у святые Софии». Значит, колокола уже бытовали в Новгороде. Они были небольшими,
Но потом произошло что-то вроде чуда. Где-то к XVII веку русские цари вступили в своеобразную гонку. Каждый хотел, чтобы его колокол обращался к Богу более звучно, чем голос его предшественника. И вот история. Иван III – 450 пудов, Василий III – 1000 пудов, Иван Грозный – 2200 пудов, Борис Годунов – 2500 пудов. Когда Алексей Михайлович решил отлить свой колокол, уже речь шла о 8000 пудов. Это почти 100 тонн. Ну, да, почти 100 тонн. Отлил его Емельян Данилов, но в том же 1654 году колокол разбился от неловкого удара, а Емельяна Данилова уже не было в живых, он умер от моровой язвы. И вот тогда бросили клич, кто перейдет колокол. И вызвался малорослый, тщедушный, худощавый человек, которому не было еще 20 лет. Это был будущий гениальный мастер Александр Григорьев. Вы с ним знакомы по фильму «Андрей Рублев». Но вот в творении Александра Григорьева «Второй царь-колокол», именно он и был назван царем колокола. Он в 1701 году погиб во время Кремлевского пожара. И тогда была поставлена задача отлить колокол уже в 10 тысяч пудов. А русские мастера перекрыли эту цифру, они отлили 12 тысяч пудов. Вот так возник царь-колокол, который сейчас стоит в Кремле. Ну и он раскололся. Он раскололся, очевидно, уже в яме. Это был предел возможности колокольного литья. Юрий Васильевич, а как все-таки происходит отлив колокола? В чем заключается эта процедура? Мы должны начать разговор с XII-XIII века, когда сложилась классическая технология колокольного литья. Сначала делается болван из глины, который отражает внутреннюю стенку колокола. Вот первая часть, стержень по-научному, или у нас в простонародье болван. Вот в первую очередь болван выполняется из глины. На болван наносится фальшколокол, тоже из глины, определенная глина, определенный состав. И на фальшколокол уже наносится, делается рубашка. Внутри рубашки вот остались вдавлены как бы рисунки, надписи. И все в обратном виде. Воск уже вытопился, вот осталась красочка такая. Рубашка одевается на болван. Остается у нас фальшколокол уже нет, остается там промежуток, будущий колокол. Вот туда в это пространство заливается металл. Все, готово. Ну, начали. Давай. Давай! Ну, заливай! Есть такая идея использовать сплав алюминия и магния. Да. И очень большую работу в этом отношении провели венгерские инженеры. Но вот эта легенда о том, что серебро и золото улучшают звучание Да. колокола, она совершенно фальшива. Она, наверное, распространялась самими мастерами, чтобы прихожане бросали серебро куда-то, Да. откуда потом можно было его извлечь и использовать по назначению. Понятно. Конечно, были и деревянные, и стеклянные колокола, и фарфоровые. До сих пор в Лейпциге вы можете слышать звон фарфоровых колоколов. Очень мелодично. Но все это, пожалуй, игрушки по сравнению с вот этим классическим колокольным сплавом. 80% меди, 20% олова. Так называемый сплав Юма-Розери, который образует крупные кластеры, более из 400 атомов меди и олова, интерметаллическое соединение, и где электронная структура обуславливает эти свойства бронзы. Вот послушайте, какой все-таки неповторимый звон.
форма, которая придает колоколу такое звучание, была найдена где-то в XII-XIII веке. Представляете, какой долгий был путь. Ведь акустический спектр колокола — это сложнейшая структура. И вот что любопытно. Если вы возьмете обыкновенную струну, то там в ее звучании будет основная какая-то частота и кратная. Да, и омега, 2 кратная, омега, да. 3 омега и так далее. И у колокола тоже есть и такие ряды, и такие. Но есть один ряд очень своеобразный, где кратных-то частот много, а основной нету. Нет А куда же основной. она делась? Не знаю. Да, такой сложный спектр. Но наше ухо, которое привыкло к наличию такой базовой частоты, субъективно дополняет это, и возникает эффект такого всплеска резкого. А потом уже слышится гул. Правда, эта гипотеза еще не признана всеми компонологами, так что здесь поле для исследований. Так называемый парадокс основного тона еще ждет своего толкования. Объяснение. Совсем недавно очень, к сожалению, рано умершая исследователь Татьяна Шашкина обнаружила, что в основе профиля колокола лежит так называемая логарифмическая спираль. Да. И это, наверное, облегчало расчеты древним мастерам. И они пользовались так называемым модульным методом, когда за основу расчетов бралась какая-то длина, а все остальное было кратное. Когда вы берете рукописи средневековых математиков, вам они кажутся чем-то странным, ничем не похожим на нашу классическую математику. Но удивительное дело, когда мы смотрим на компьютерные расчеты, мы обнаруживаем, что у них методика очень близка к Там. старинной. Старинный мастер резал колокол на горизонтальные кольца и заявлял, что каждое кольцо звучит по-своему, и все эти колебания сопряжены. Но ведь это же есть метод конечных элементов, на котором мы сейчас Основано все базируемся. вычислительное дело. И, возможно, вот как мы сегодня признаем Демокрита и Эпикура основателями атомной физики, мы когда-нибудь старинных литейщиков колоколов признаем родоначальниками нашей компьютерной математики. Вы восходите на ростовскую звонницу и слышите голос 3 самых тяжелых колоколов — сысой, полиэлей, лебедь. И вы видите, что они образуют домажорное трезвучие, что первый обертон сысоя совпадает с основным тоном полиэлея. Это было достигнуто в XVII веке. И есть такая перекличка между ними. Ну, вот вы отлили колокол, его дальше надо доводить как-то до того, В чтобы русской совпали бы практике эти вещи. этого не было принято. Это было принято на Западе, где развилась очень своеобразная манера звона. Ведь на Западе колокола качаются. Это Да. вы знаете. Историк Кавельмахер, Вольфганг Кавельмахер, доказал в одном из своих исследований, что точно так же звонили на Руси когда-то, до монгольского нашествия. Колокола тоже качались. Их тоже раскачивали с земли Да. веревками. И только лишь в 17 веке, когда они стали настолько тяжелы, что их невозможно было раскачивать, их стали закреплять. А Запад стал удивляться этому и стал говорить: вот она, истинно русская манера звона. Так сложилось впечатление, что на Руси все колокола всегда звонили закрепленными. Да. А на Западе получилось так, что там тоже обнаружили, что лучше закрепить колокол. Более того, лучше под точкой довести звучание каждого колокола абсолютно строго до определенной ноты и согласовать их гармонично. По 40, по 50, по 60 колоколов есть в таких наборах. Они, как огромные колокольные органы звучат, и называются некарильонами. Если вы хотите сравнить 3 манеры, поезжайте в Санкт-Петербург, там на Петропавловском соборе есть ярус истинно русского звона,
Есть курантовый ярус и есть карельон, который совсем недавно как бы подарил городу директор бельгийской королевской школы звонарей Йохазен. А вот этот малиновый звон из малины, откуда он взялся? Эта легенда такая. Город, в котором находится бельгийская королевская школа звонарей, это действительно центр, как бы колокольный центр всего мира, город Мехелен. Это по-фламандски. А Да. по-французски он называется Малин. Вот Отсюда очевидно, и пошло этот малиновый звон. Да, малиновый звон. Говорят, что Петр Великий был настолько восхищен этим звоном, что он как бы своим примером стал побуждать самые красивые звоны называть малиновыми. По традиции это закрепилось, и сейчас звонари считают, что малиновый звон — это звон в отборные колокола. В энциклопедии Брагауза и Фрона о ростовских звонах написано так, что совершенно особняком от русских звонов стоят ростовские звоны. Уже как бы утверждается то, что в русскому звону всегда присущи диссонансы. Это то, что такое... То, что делает музыку живой. Совершенно правильно. И вот когда мы с вами послушаем, допустим, пролог к опере «Борис Годунов» Мусорского, мы не отличим звучание хора от звучания колоколов. Настолько все это сплетается. Это ведь имеет огромные традиции. Многоголосое хоровое русское пение во многом воспитало наших звонарей. И было обратное воздействие. И те, кто хранит русскую речь в ее древних интонациях, они как бы заставляют нас думать, что истинно это древняя русская речь всегда была мелодией. Когда я приехал первый раз в Архангельск и услышал разговор, как одна женщина рассказывала другой, как сын приехал из армии, отремонтировал дом, она сказала так: все почистил, и покрасил, и помыл, и побелил. Это было звучание архангельского диалекта, который сохранил певучесть русской речи. Итак, былина, песня, частушка, пляска — все это дало какие-то компоненты для истинно русского колокольного звона. Который как бы упорядочивает и, если хотите, руководит этим строем. Руководит, хотя здесь нет такой долгой развитой мелодии, а есть скорее попевки. Это что-то вроде музыкальных орнаментов. Но ведь это тоже может стать огромным искусством. Когда в мусульманском мире было запрещено изображать человека и животных, то тогда и развелось это гигантское искусство орнамента. И вот русские звоны, они всегда впечатляют нас вот этой орнаментацией музыкальной. Да и многие русские композиторы, Римский-Корсаков, Скрябин, Стравинский, Мусорский, они все использовали это. И даже бытует мнение, что русская музыка в такой степени является музыкой русской, в какой она обладает колокольностью. Боже! Боже! Тяжко мне! Ужель греха не замолить? О, злая смерть! Как мучишь ты жестоко! Повремените, я царь еще! Я царь еще! Боже, смерть, прости меня. Вот царь ваш, царь. Можно ли имитировать колокола электронными аналоговыми схемами? Думаю, что натренированное ухо всегда это обнаружит. Ведь есть и гораздо более сложная и интересная проблема. Как мы имитируем удар колокола с помощью музыкальных инструментов. «Рассвет на Москва-реке» Мусорского. Там же раздается удар колокола. И Римский-Корсаков по-своему инструментовал это. Шостакович по-своему. И каждый видел в этом огромную задачу — передать один удар колокола вот таким набором инструментов, наиболее впечатляющим. Когда вы слушаете оперу «Борис Годунов», и начинается сцена смерти Бориса, и вдруг раздается настоящий русский похоронный звон, это потрясает. Или же набатный звон, когда вы наблюдаете сцену народного бунта, бессмысленного и беспощадного.
Это воспроизводится средствами оркестра на батный русский звон. Вот я помню, когда я был в Угличе, где был убиен царевич, то там был колокол, который об этом возвестил, и ему вырвали язык, наказав тем самым за то, что он распространял как бы ложную весть. На Руси это было, конечно, менее ощутимо, чем на Западе. Ведь на Западе колокол крестили и давали ему имя. В традициях Русской Православной Церкви этого нет. Колоколу имени не дают, но все равно он очень часто рассматривался как предмет чуть ли не одушевленный, как виновник этих бед. Точно так же, как он возвещал о каком-то торжестве, также, если он что-то непотребное высказал, его наказывали как человека. Вырывали ему язык, его стегали кнутом и все прочее. Ссылали, наконец. Ведь Угличский колокол был сослан в Тобольск, и только через 200 лет он вернулся на родину. Вот очень интересно, как сейчас происходит вместе с возрождением, может быть, духовных основ нашей жизни, нашей культуры. Какое место сейчас колокол постепенно занимает в нашей жизни? У вас есть мастерские, есть литейные, которые готовы его производить. Во-первых, колокола, судя по всему, получаются хорошие. Все-таки металлургия наша стоит на высоком уровне. Вы правы. И один из лучших наших колокольных заводов был основан на базе ВНИИ металлургического машиностроения. Но надо отметить прежде всего, что наконец-то на наших колокольнях церковных появились колокола. Они перестали зиять этими пустыми дырами. Это хорошо. И совсем недавно я проходил по Моросейке, где восстановили колокольню. И вот среди всех этих звонков троллейбусов, среди шума моторов, среди говора толпы раздается звон. Он прекрасно вписывается в эту обстановку, как вписывался и 100, и 500 лет назад. И дай Бог, чтобы это было всегда, чтобы колокол навсегда остался важнейшим элементом нашей русской национальной культуры. Я бы хотел поблагодарить Юрия Васильевича Пухначева за очень интересный рассказ о колокольном деле, где история культуры, проблемы математики, проблемы нашего культурного прошлого, наследия, живой традиции, которая связана с колокольным делом, возродилась вновь в нашей стране, чему немало способствовало. Я думаю, что это пример такого, я бы сказал, творческого, активного отношения к истории, к технологии, к материальной
и духовной жизни человека в самом широком ее охвате. Я очень хотел бы поблагодарить еще раз Юрия Васильевича за его рассказ и выразить надежду, что это не последняя наша встреча на экранах телевизора.